Я и так вчера весь вечер думал о том, что я буквально чайник. Если вы хотите, я могу раскрыть эту мысль, но она тяжелая. Чайник. Чайника, чайник, чайника, чайник. Короче, поэтому я чайник. Ну, смотрите, чайники. Блин, я не знаю, с чего на чайник. Ну, типа, по сути, мне кажется, все люди чайники. Я чайник. Я раздаю чай. Как, понимаете? Типа, как бы, ну, и... Типа, не знаю. Короче, поэтому я чайник. Мне кажется, быть чайником не так уж плохо. Но смотри, а моя потенция, она возникла потому, что это моя? Или потому, что чайник склонил меня к тому, чтобы у меня появилось желание выебать погода? Мне кажется, скорее, просто все есть один большой сус. Чувачок живет на планете со своими там какими-то чайниками. И тут, короче, всю его семью вырезают. И он улетает с этой планеты и становится чайником. Сделал ли бы он это, изменился ли бы он как чайник, если бы этого бы не произошло? Нет. У него был чайник, который заставил его выебать чайник. Но прикол в том, что изначально эта мысль размерения в данном контексте появилась потому, что у нас был этот разговор о том, что ты не можешь измениться без внешнего воздействия. Ну не воздействия, а типа импульса, скажем так. И точно так же работает с чайником. Чайник может измениться. Если мы чайники, значит ли это, что мы сас... Хорошо, что русскому человеку никто запрещать не собирается. Скажи мне честно, только вот честно, вот только будь со мной предельно честен. Скажи, ты сосал? Горит жопа, блядь! Просто если ты состоишь из атомов, это значит, что ты состоишь из атомов. Я очень крутой, умный, интеллигентный, красивый, и вы ничего не можете с этим сделать. Справедливо звучит? Как будто бы справедливо. Перемещаются почему? Они перемещаются потому, что они перемещаются почему? А потому, а почему? Что они перемещаются? Раздатчик или выбрасываете? Чайник. Что вы получаете за сапку? По жопе. Да я царь пушка.